Давайте я вас лучше. Нет, нет, нет. Просто мне хочется мастеров замечательных сфотографировать. Так здорово сделали все. Так надо отзыв говорить, рассказывать. Я вот снимаю Вот сейчас. для этого я самое есть будет отзыв. Позвать. Я забыла договорить. Мне не надо. Сейчас посчитаю, станет. Вам нравится, нет? Очень. Очень. Ну, Я поэтому и хочу вас фотографировать, чтобы сказать, какие мастера нас сделали замечательные. Какие здорово сделали. Действительно. Сколько себе искал мастеров. Все подбирал. Ой, нет, мне не надо. В таком виде. А, кажется, здорово вообще. Классно. Передача двигается уже. Ну да. Тепло, полы заливайте, все тормозило же. Только камин получается, да, тормозит. Полы зальем, стелить, все, делать и все. Ну, сейчас пока холодно на улице, будет сверху обшивать деревом, и все это сдвинется с места. Думаю, к концу года все будет закончено. Ну и хорошо.